молчим, и никто не знает, что и как сказать. То, что каждый тонко чувствует в себе. Жизнь к тебе несправедливою была, и в душе, не смолкая, все звенят колокола. Кто-то пьет, кто-то крепится, но слезы не сдержать. Помаленьку, потихоньку сознаешь, как тепло от слова доброго привет на душе. Да только вот ответа